Удивлен, но никогда не покупайте такие яблоки, я вас очень прошу. Я специально снял это видео, так как мы работаем на овощебазе, и вот такие яблоки стали распространяться просто по всей стране. Уже из-за границы видели, когда путешествовали по работе. Смотрите, вот эти яблоки, они абсолютно везде. Никогда их не берите, если увидите в магазинах. Распространите это видео среди всех своих знакомых, друзей и даже незнакомых людей. Я считаю, что каждый должен знать. Посмотрите, сейчас вам покажу отличительные черты, почему не стоит брать эти яблоки, и расскажу, как их делают. На самом деле, это яблоко, оно даже не росло на дереве. Да, сложно в это поверить в наше время, но действительно, в 25 году научились делать даже такое. Посмотрите, вот сразу видно, вот черта, по которой видно, что яблоко не росло на дереве. Вы видите этот хвостик? Он такой вот коричневатый, и вот тут прям вот чувствуется пластик. И вот тут вот на кончике он черный. А если бы оно было сорвано с дерева, то оно было бы вот прям такое беленькое, слегка зеленоватое, даже если бы год пролежало. А эти яблоки, они искусственно выращены, и вообще никому не рекомендовал их даже бы в руки брать. Я пойду руки помою, а вы никогда их не покупайте в магазине. Вот такие вот искусственно выращенные.